моя бестолковая абсолютно покупка на 100 тысяч рублей. Вот у меня есть такая гитара. Вот Fender Stratocaster, пожалуйста. Она в пыли, я на ней не играла, наверное, год. Ну вот у меня тут есть даже такая вот примочка, чтобы делать звуковые эффекты. Это Ерасов, кстати. И вот у меня ламповый комбик, тоже Ерасов. Это отечественное производство. Короче, это очень круто. И это моя гитара, она как такая детская хотелка маленькой Полины, которая училась в музыкальной школе, играла на гитаре, которая стоит 2000. Эта гитара стоит более 100 тысяч рублей. И я ее купила, немного поиграла, и вот она так стоит. Я ничего с ней не делаю, никому не передаю, не отдаю, даже если я на ней не играю. Но вот она у меня есть, и она мне просто нужна как символ. Может быть, мои дети когда-то будут на этом играть, но я ее все время оставлю с собой. Она мне душу греет. Есть ли у вас такие вещи, которые вроде бы какие-то и не нужны-то совсем, но вы все равно их храните?